Лечение лающего кашля. Затруднение прохождения воздуха через гортань отражается в появлении такого симптома, как лающий кашель. Это типичный признак стеноза, то есть сужения или полного закрытия просвета гортани в результате спазма или отека. Такое состояние представляет опасность для здоровья и жизни пациента, а самостоятельно справиться с возникшим стенозом гортани очень сложно. Поэтому нужно иметь представление о причинах его возникновения, симптомах и мерах профилактики. Причины лающий кашель у ребенка возникает при наличии патологического процесса, приводящего к значительному отеку слизистой оболочки гортани. Он сосредоточен главным образом в области голосовых связок и подсвязочного пространства. Кроме отека, в формировании стеноза имеет значение секреция слизи в большом количестве. Грубый, громкий и отрывистый звук при кашле, который делает его похожим на собачий лай, напоминает также карканье вороны. Лающий кашель сопровождает такие заболевания, как истинный круп. Истинным крупом называют дифтерию гортани. Это инфекционное заболевание, причиной которого становится палочка дифтерии, патогенная грамположительная бактерия. Она провоцирует фибринозное воспаление, скопление фибринозного эксудата, который в виде плотно прилегающих к слизистой оболочке пленок покрывает пораженную поверхность. Ложный круп развивается при наличии инфекции, чаще всего вирусной, грипп, парагрипп, аденовирус, кори, другие ОРВИ. В его основе лежит ларингит, то есть воспаление гортани, на фоне которого может начаться отек. Аллергический ларинготрахеит. Патологический механизм запускается контактом с аллергеном. У ребенка появляется лающий кашель без температуры и предшествующих признаков ОРВИ. Аллергический отек наблюдается у детей, склонных к частым аллергическим реакциям, возникает внезапно, характеризуется быстрым сужением просвета гортани. Отек гортани возможен в результате ожога химическими веществами при вдыхании горячего воздуха. Похож на лающий также грубый кашель без температуры у грудничка, который сопровождает спазмофилию, обусловленную повышенной нервно-мышечной возбудимостью и проявляющейся судорогами, ларингоспазмом. Чем опасен круп? Главная опасность крупа – это асфиксия или удушье. При фибринозном воспалении воздуху мешает проходить плотные пленки, в иных случаях распространенный отек, спазм гортани. Наиболее часто круп наблюдается у детей младшей возрастной группы от 6 месяцев до 3 лет, особенно в первые 2 года жизни. В зимнее время количество случаев крупа резко возрастает, этому способствует сухой воздух в домах, присутствие ребенка в коллективе. В закрытых комнатах вместо прогулок на открытом пространстве, сезонная циркуляция респираторных вирусов. Ухудшение ночью объясняется тем, что в горизонтальном положении подсвязочное пространство отекает сильнее и активно продуцируемое слизь не откашливается, возникает ларингоспазм. Если ребенок мало пьет, обильно потеет, то вязкость слизи увеличивается, а в сухом теплом воздухе она засыхает, превращаясь в своеобразную пробку или корки, из-за чего перекрывается просвет. Симптомы лающий кашель у ребенка является одним из симптомов ларингита, однако ларингит еще не круп до момента появления признаков сужения гортани. На этом акцентирует внимание популярный педиатр Комаровский. При нарушении дыхания без температуры и признаков интоксикации нужно думать о неинфекционном процессе. Круп может возникнуть у любого ребенка, взрослым, которые находятся рядом. Важно знать о тревожных симптомах, кроме грубого лающего кашля, изменение голоса, осиплость, дисфония, хриплость, продолжающаяся до наступления афонии, когда голос становится беззвучным. Затруднение вдоха, инспираторная одышка, шумное, учащенное, слышное на расстоянии дыхание, при этом интенсивность дыхательных шумов снижается по мере нарастания отека, поскольку уменьшается воздушный поток, который проходит через гортань. Кашель при значительном отеке также становится более тихим, заметное втяжение межреберных промежутков, западение надключичных ямок при осмотре, двигательное возбуждение, паника, страх, цианоз, синюшность губ, кончика носа, ногтей. Появление симптомов крупа отмечается обычно в ночное время суток. При инфекционных заболеваниях признаки стеноза дополняют уже имеющуюся картину ринита, насморка, лихорадки, боли в горле. Лающий сухой кашель у ребенка с температурой позволяет предположить ОРВИ. Это означает высокий риск ложного крупа, для которого характерно внезапное начало
Интоксикационный синдром при типичной форме дифтерии может не иметь ярких проявлений, поэтому температура тела повышается до субфебрильных цифр или остается нормальной. Нарушение дыхания возникает медленно, последовательно и стадийно, в течение нескольких суток. Токсическая форма характеризуется отеком подкожной клетчатки шеи. Лечение. Как лечить лающий кашель у ребенка, зависит от этиологии основного заболевания, среди симптомов которого он присутствует. Важно знать, что могут сделать родители, бабушка или дедушка до прибытия участкового врача или бригады скорой помощи обеспечить пациенту покой, в том числе и голосовой. Разумеется, сложно убедить маленького ребенка, особенно напуганного из-за нехватки воздуха и болезненного кашля, не плакать, но можно постараться отвлечь его игрушкой, рассказом. Дети боятся, если видят, что напуганы взрослые, поэтому говорить нужно спокойно и уверенно. По возможности избегать болезненных процедур. Осмотр должен быть аккуратным, а до посещения врача не стоит пробовать смотреть горло ложкой, накладывать горчичники и пробовать иные методы. Плач усиливает спазм, значит, нарушения дыхания будут выражены сильнее. Увлажнить воздух. Уровень влажности в пределах 50-70%. Добиться, чтобы температура в помещении не превышала 18 градусов. Напоить ребенка. Вода, боржоми, теплое молоко с содой. Провести симптоматическую терапию ринита, если затруднено носовое дыхание, используя сосудосуживающие капли. Устранить лихорадку, если температура тела больше 38-38,5 градусов, применив ибупрофен или парацетамол. При лающем кашле у ребенка без температуры жаропонижающие для лечения давать нельзя. Эффективные антигистаминные препараты цетиризин, газлоратидин. Препараты, разжижающие мокроту, лазолван, ацетилцистеин на догоспитальном этапе не нужны, обоснованность их назначения при крупе у ребенка должен определять врач. Если слизь и так жидкая, есть риск увеличить ее объемы, тем самым ухудшить состояние пациента. Ингаляции с горячим паром также вредны. Полезно выйти на свежий воздух, на балкон или на улицу, оберегая, тем не менее, ребенка от сквозняка. Одевать его следует по погоде. В качестве специфической теотропной терапии при дифтерийном крупе необходимо введение антитоксической противодифтерийной сыворотки. При известной этиологии и тяжелом течении ОРВИ нужны противовирусные средства, циклоферон, виферон. Антибактериальная терапия, ампицилин, амоксициллин и эритромицин требуется при дифтерии, осложненной форме респираторной инфекции. При тяжелом стенозе нужна госпитализация в стационар, кислородотерапия, глюкокортикостероиды, преднизолон, дексаметазон, ингаляции с адреналином, гидрокортизоном через небулайзер. При выраженном беспокойстве седативные средства. В лечении аллергического отека, кроме гормонов, применяют также бета-агонисты, сальбутамол, антихолинергические препараты и протропиабромид. Муколитики, амброксол, лазолван используют, если слизь очень вязкая и плохо эвакуируется из дыхательных путей. Интубация трахеи и трахеостомия применяются только при отсутствии ожидаемого ответа на медикаментозную терапию и угрозе асфиксии. Читайте далее. Чем лечить заболевание у ребенка? Чем лечить кашель, который появляется из-за прорезывания зубов? Чем нужно лечить заболевания, возникшие на почве насморка? Как правильно употреблять при лечении кашля?